1810. Все, что женщина прощает, она тебе еще припомнит. Рекламная служба русского радио в Хабаровске. 750605. Год, но также на плановый период двух последующих лет. Документ верстался на фоне высоких цен на нефть и оказался профицитным. Правительство исходит из того, что российская экономика в ближайшее время будет расти на 3% ежегодно. Проект федерального бюджета должен быть подписан президентом не позднее 29 ноября. Для владельцев дальневосточных гектаров и села Краснознаменка в Хабаровском районе, где расположено сразу 70 земельных наделов, построили дорогу. Власти региона закончили строительство отрезка в 2 километра, который свяжет компактное поселение с основной трассой. Проект «Дальневосточный гектар» действует с 2016 года. В перспективе ко всем земельным участкам должна быть проложена инфраструктура, построены дороги, установлены поколения. Все новости через полчаса будет больше. Вот слышишь, говорят, натуральное, родное. Они все знают, что натуральное — это когда... Цветов и весны, даже среди лютой зимы. Просто подари. 202-150 и Брэд Дуровец. А это наше с вами утром 37 минут 9 на наших дальневосточных. Все еще идет снег, не выглядывайте. Я вам так скажу, да, идет. Ничего. Это, между прочим, на сегодня и еще на завтра поговаривают. Такая ситуация в нашем городе. Однако мы уже готовы поменять как минимум внутреннее наше с вами настроение. Буквально через несколько минут играем в игру замечательную Шазам. Да, там пытаемся разобраться с тем текстом, который я предложу вам. Нужно будет назвать песню, да, там все от обратного, и забрать подарочный сертификат на косметику от бьюти-эксперта Олеси Руденко. На целых 3000 рублей с профессиональным подбором ухода, декора, парфюма. Инстаграм Олеся, __ Руденко. Ищите, посмотрите. И, кстати, можете подписаться сегодня, выслать кодовое слово бьюти и получить промокод на подарочные 10%. Точнее, минус 10%. Вот так должно звучать. Посмотрим, как сегодня работает сознание людей. Готово ли оно вот так вот взять, развернуть песню обратно и понять, что же здесь. Найти твои глаза и закричать в ответ: без тебя меня нет. Что это значит? Выключается свет. Что ты наделал, если небо мое синее плачет? Значит, я без тебя меня нет. Без тебя меня нет. Что это значит? Выключается свет. Что ты наделал, если небо мое синее плачет? Значит, я без тебя меня нет. Не замечая, доверилась, и себя я за это ругаю. Забыла правила, но все же играю. Так близко ты сейчас, все решено давно. Прятала мысли, надеялась, что пройдет, но теперь я другая. Я за тобою по опасному краю. Иду как в первый раз, ведь знаю все давно. Без тебя меня нет. Что это значит? Выключается свет. Что ты наделал, если небо мое синее плачет? Значит, я без тебя меня нет. Без тебя меня нет. Что это значит? Выключается свет. Что ты наделал, если небо мое синее плачет? Значит, я без тебя меня нет.
Славы без кого-то нет. Человек с этой речевой болезнью, когда выкрикивает непонятные слова. Отпусти! Ногу твою! Отпусти! Кто не хочет, молчи, отдай, отпусти. Не-а. Все, Ань. Это теперь твои проблемы, разбирайся. Давай. Что-то там руку поймай, Ага. возьми, Так. Опять началось. возьми мою руку. Выскочки, на WhatsApp молчите, Аня справится. Давай, ты в верном направлении идешь. Так, возьми мою руку, что-то там да. Отпусти, отпусти. Ногу твою отпусти. Кто не хочет, молчи. Отдай, отпусти. Не-а. Ань, я тебе помогаю как могу, но мне кажется, Что-то там. это вообще не Ты, помощь. наверное, Так. Так. вообще нет, Да ладно. Ань, серьезно? не получается. Давай вот так вот переключим русло разговора. Серьезно? И ты собралась это сделать? Вот так вот на работу придешь сейчас, будешь работать, да, там целый день? Ну, конечно. Не, полдня. Полдня. Почему? Ну, такая работа. А я думал полдня, потому что потом мы с девчонками договорились, возьмем лопатки, пойдем сделаем горку, будем кататься на саночках, и вот это все здорово, да? Ну, это не исключает. О, это было бы вообще прикольно. Живи в своем мире, вдохновляйся в нашем. Подробности на экспострой.ру. На русском радио. 23 телефон 777 414. Я открыла себе женщину. Скажите, закройте его обратно. У меня просто нет столько возможностей. Рекламная служба русского радио в Хабаровске. 75 06 05.
Александр Соколов. Следственный комитет завел дело после массового отравления людей с суши в Новосибирской области. В учреждение города Татарск уже обратилось 48 человек, из них 19 дети. При этом госпитализированы двое, пишет ТАСС. Люди стали обращаться за помощью накануне, все пострадавшие покупали еду в местном суши-баре. Владельцы заведения считают, что инцидент связан с происком конкурентов. Жители Казани, которые задерживают общественный транспорт из-за отсутствия QR-кодов, будут привлекать к ответственности. О каком наказании идет речь, не уточняется. Власти пошли на это после вчерашнего инцидента. Один из пассажиров трамвая там отказался предъявлять QR-код и не вышел из салона. В итоге из-за него движение стало на 1 час, а ущерб от задержки транспорта оценили в 6500 рублей. Татарстан стал первым регионом в России, который ввел обязательные QR-коды для проезда в общественном транспорте. День начался со звонка и сигареты. Кофе, край неприлично тонка наша тоска. Кончился день, надо шаг. И как обычно ночью я вычищу все точно. И как обычно утром пойму, как это утро. Как обычно я вычищу все точно. И как обычно утром пойму, как это утро. Земфира для нас на русском радио. Почта. Уж лучше, как говорится, пусть будет фраза «как обычно ночью», чем «как обычно почта». Вот есть новости, что уже в следующем году на Почта России может начать доставлять алкогольную продукцию. Мне понравился комментарий журналистов. В конце подписали: но вино со временем становится только лучше. Эх, да, в случае, если пусть будет просто ночью на почте. Привет, ребята, 10 минут 10-го в столице. Доброе утро и важная информация. Реклама. Качественные, надежные, а главное, недорогие. Расходные материалы от Бавков Авто. Великолепное топливо. Море-грин по-японски качественное, по-настоящему доступное. Спрашивайте в магазинах и сервисах города. Вау! Сногсшибательная осень с интерактивным ТВ от ТТК и лучшими премьерами от видеосервиса Star. Подключи тариф сногсшибательный и наслаждайся быстрым интернетом, эксклюзивными фильмами и сериалами. Подробности на ttk.ru. Услуги предоставляются у ТТК-связь. 18+. Самбери. 7 черных пятниц на неделе. С 23 по 29 ноября. 2 товара по цене одного. Творожный десерт Даниссимо 94,99. И колбаса коньячная Дымов в нарезке 129,97 за 2 упаковки. Черная пятница в Самбери. Каменные и бурые угли компании «Соек» со складов в Хабаровске для котельных, котлов, автоматов и обычных печей. Промывочная 1А дробь 1. Телефон 68 68 08. Любой объем отгрузки. ACG Супермаркет. Бывший агрегатор-центр заявляет: судя по нашим продажам, мы популярны у большого количества покупателей. Кроме владельцев итальянских авто. Но подозреваем, что итальянских авто здесь нет. Пробейте цены на аккумуляторы, сертификаты услуги, качество сервисного обслуживания. ACG Супермаркет. 6-й год с вами. 202 150. 202 150. Только с 17 по 23 ноября колбаса вареная, молочная, ротивир 470 грамм по уникальной цене 139,99. Во всех магазинах близкий. Количество товаров акции ограничено. И вознесся дом кирпичный, современный, безопасный.